приходит холодная осень. Представляешь, дыхание пряча, ты идешь по продрогшей аллее. А когда я умру, ты заплачешь? Это будет прекрасное утро. Утром кто-то тебя поцелует, только я буду гордой. Как будто тот, кто умер, совсем не ревнует. Это будет совсем понедельник. Не люблю понедельники с детства. Целый день ты проходишь бездельник. Будешь путать и цели, и средства, обстоятельства. Даже не скажешь ни одной разрешенной задачи. Ты устал от обыденной лажи. Но я умерла. Ты заплачешь? Застоявшаяся радость в диете, в телевизоре, в кухне за плиткой. Мой счастливый. Я путалась в сетях. И вот, нет этой гордой улитки. Все амбиции, видишь, спасли лев. Искололась алкоголичка? Нет. С тобой врозь мы же жили. Только я прогорела, как спичка. Ты заплачешь и выйдешь из дома. Остановится сердце. Едва ли, никогда не узнавший, кто мы не любим, чтобы нас узнавали. Ты навзрыд, на коленку, к вокзалу, задымишь сигаретой. Почему же тебе не сказали, что навеки закончилось лето? Позвонишь? Недоступно. Разбилась или просто не стала со скуки? Не проверивший, что же случилось, ты бессильно замалывать руки. Скажут, а кем приходились? Замолчишь. И сломается датчик. И какие мечты там не сбылись, разве важно? Конечно, заплачешь. За это почти не помню, ненавижу тебя. Ненавижу. Сладкоголосый, выдранный с корнем. На кого ты зачем-то обижен? Не пускаешь меня. Не пускаешь. Умереть или забыть? Не пускаешь. Не поешь меня, не презираешь. Только Жанна глазами читаешь. Теплой осени больше не будет. Только я буду знать, это просить обо мне, и меня не забудет. Да, когда я умру, ты заплачешь и поймешь, каково расставаться. Только взрослый, глупый мальчик, обещай.